я решила сделать что-то нереальное. Будем делать пиццу. Поехали. Короче, надо добавить соль и яйцо, но мне кажется, соли как-то слишком много. Да. Мы попали в чужую ручку. Я не умею готовить. Сегодня, кстати, не получилось. Избавилась вас от этого ада, где я с вами разговариваю. Добавляем 1 стакан молока или муки. Молока вроде, да. Решилась, надо стакан молока. Написано добавить муку, но не написано сколько. Мне что, на глаз сделать? Вы издеваетесь? А, на глаз. Боже, я не умею готовить. Вопрос ко мне. Я не умею готовить, но люблю. Классно. Становится густым, это все не помещается в одно видео. Так